Единый государственный экзамен – вид итоговой аттестации, которую проходят выпускники всех образовательных школ. И хотя время такой проверки знаний – конец учебного года, готовиться к ней школьники начинают заранее. Например, 14 ноября для всех 11-классников состоялась репетиционная сдача единого государственного экзамена по русскому языку. В соответствии с планом работы управления образования 14 ноября и 19 ноября у нас проходят репетиционные экзамены по итоговой государственной аттестации по основным предметам, по русскому языку и по математике. Это делается для того, чтобы наши дети научились заполнять бланки, оценили свой уже изученный да, материал, свои знания и понимали, к чему им готовиться дальше. Анализ этих результатов даст учителям в поле да, работы, которое покажет, что ошибки есть у людей в решении, например, каких-то определенных задач, или они не могут писать сочинения, или, или изложения. Можно будет поработать до конца года, до апреля. В апреле месяце мы еще раз будем проводить репетиционный экзамен, который покажет нам, к чему готовиться, к каким результатам ЕГЭ и ЕА мы придем. Отдел образования включил в план данную репетиционную сдачу экзамена для того, чтобы у выпускников была возможность серьезнее подготовиться к итоговой аттестации и подтянуть те темы, в которых сейчас встречаются недочеты. В 2014 году, например, итоговая аттестация в девятом классе, она по основным предметам русский и математика входит в штатный режим. То есть дети будут сдавать экзамены в форм, ну, как в форме ЕГЭ. То есть им будет приходить отдельный пакет на каждого ребенка, в котором будут находиться кимы. Он будет эти задания решать, и в зависимости от того, ну, что он там нарешает, получит ли он положительную оценку или отрицательную, будет зависеть от получения аттестата 9 класса. В процедуре сдачи единого государственного экзамена существует пункт о том, что если ученик получает неудовлетворительные оценки по обоим основным экзаменам, то по окончанию школы ему выдадут только справку, а пересдать он сможет лишь на будущий год. Как это будет действовать во время сдачи итоговой государственной аттестации в 9 классе, пока сказать сложно, так как нормативных документов еще нет пересдать государственную итоговую дистанцию 9 класса можно тоже будет только в форме ну, как егэ то есть тоже придет материал да, в таком же ну, то есть тот же ким то есть он сядет и также будет делать это же задание. Раньше пересдавали мы в традиционной форме то есть он приходил в школу, писал сочинение или писал контрольную работу конечно это для ребенка было ну, может быть легче да? сейчас уже усложняется вся эта процедура сдачи. И ну, мы переживаем о том, что у нас появится ну, много двоек да, и ну, справок да, с, с окончания школы. И поэтому, конечно, работа ведется в этом направлении. То есть чем больше мы будем э, репетировать, чем больше дети будут узнавать, какие действительно с какими они э, контрольными столкнутся да, в конце года, например, да, э, то есть они уже будут сами готовиться к тому к тем заданиям, которые они будут ну, как бы решать. У некоторых выпускников прошлых лет возникают вопросы, связанные с повторными сдачами единого государственного экзамена. Ответить на них взялась Наталья Алексеевна. От лица управления образования обратиться еще к тем жителям Дальнегорска, те, которые закончили со справкой у нас в 2013-2012 году, закончили со справкой учебные учреждения и хотят в этом году сдать ЕГЭ. Так вот им нужно обращаться в те учебные учреждения, где они учились. Директор этого учреждения возьмет в штат да, запишет, что он является учеником этой школы, он будет готовиться к ЕГЭ и будет считаться э, как, бы, как выпускником уже 2014 -го года и ну, ему второй раз дадут возможность сдать ЕГЭ. А те учащиеся, у которых есть аттестаты на руках о среднем общем образовании, о среднем специальном профессиональном образовании, они уже приходят в отдел управления. Здесь пишут заявление на сдачу ЕГЭ и ну, там дальше как бы, получают все инструкции по дальнейшим действием. То же касается и выпускников прошлых лет лицея номер 39 и представителей филиала Дальневосточного федерального университета, поступивших после 9 класса. Для того, чтобы сдать единый государственный экзамен, им нужно обратиться к директорам этих учреждений. Побывав на семинаре значит, в Владивостоке, мы услышали следующее, что в этом году меняется нормативное положение по ну, усилению, что ли, да, мер. Ну, по, по, по различной аппаратуре которая будет у нас ну, находиться в пунктах проведения экзамена. Если раньше про телефон было только сказано, да, что, что телефон не должен быть да, у учащегося с собой, то теперь э, перечислено ну, большое количество ну, вплоть до того, что просто написано, что электронная аппаратура. То есть он не может с собой приносить ни телефона, ни фотоаппарата, ни часов, которые вот сейчас да, электронные тоже, в которых встроены возможности, много гаджетов да, есть. Вот все э, вся аппаратура она исключена даже ее наличие просто наличие да она иногда у них там выпадает из э, карманов и так далее то есть только одно наличие такой аппаратуры такого средства значит, э, приводит к тому что человека будут просто выводить из ППЭ то есть и соответственно экзаменом он никакого не сдаст если это основной экзамен основной русский математика то это пересдача только на следующий год. То есть останется человек без аттестата, а пересдавать будет только на следующий год. Также было сказано, что по мере финансовых возможностей пункты приема экзаменов будут оснащены двумя камерами видеонаблюдения, информация из которых будет передаваться на главный сервер, расположенный в Москве. Это поможет впоследствии решить те спорные вопросы, которые могут возникнуть во время сдачи единого государственного экзамена.